Всем привет, ребята! И это уже другой день моих съемок. И мы сегодня с моим братом делаем костер. Чуть-чуть мы уже его развели. Сейчас будем дальше делать с вами. Поехали! Вот мой брат. И он делает костер. Ой, дымок пошел. И огонь. Он разгорается. Ребята, вот я вам еще должен буду еще одно логово показать. Я забыл, извините. Ну, сейчас я пойду. Вот, ребят, ой, блин, я иду в это логово. И покажу вам. Вот он. Сейчас камера развернется, я вам покажу. Вот это логово. И ну вот, типа, мы все. Или я вам его показывал, я не помню. Ну, все равно. И, ребята, сейчас мы. Ребят, и у меня мало зарядки, и сейчас 5%. Я буду снимать до 1%. Будет видео коротким. Вот, огонек. Ну вот, ребята, костер мы развели, и на этом будем заканчивать. Всем пока!